Алло, друзья, меня зовут Равка. И если вы смотрите это видео, значит вы находитесь на моем канале. А если вы открыли это видео, значит вы хотите услышать самые страшные звуки в мире. А если вы слабонервны, или у вас нарушена психика, или больное сердце, лучше не смотреть это видео. А для хорошей прослушки лучше надейте наушники. А если у вас нету наушников, приложите колонки к ушам и слушайте. А если у вас нету ни того, приложите к уху то место, откуда у вас идет звук. Я напоминаю, что сейчас вы услышите очень страшные звуки. Я вас не заставлял. Вот такое вот получилось коротенькое видео. А если оно вам понравилось, поставьте лайк. Подпишитесь на канал, оставьте комментарий. А с вами был Раука. Всем алюар, бай-бай.